За перший день Великої вітчизняної війни пілоти Люфтваффе змогли знищити дві тисячі радянських літаків. Тоді здавалося, що повітряні сили СРСР ніколи не оговтаються від такої катастрофи. На 1 серпня 1941 року у складі військово-повітряних сил Північно-Західного фронту залишилося 36 справних літаків. Західного 136. Немцы тогда изображали портрет радянского летчика так. Противник совершенно не способный вести самостоятельный атакующий воздушный бой и представляющий весьма небольшую угрозу в атаке. Часто складывалось впечатление, что советские пилоты были фаталистами, сражавшиеся безо всякой надежды на успех и уверенности в своих силах, движимые своим фанатизмом или страхом перед комиссаром. Значно меньше среди немецких авиаторов было тех, кто реалистичнее сприймав ситуацию. Хотя огромные потери, понесенные русской авиацией, показали, что ее самолеты практически беззащитны против германских истребителей, она не собиралась сдаваться. Отец в гражданской войну воевал за красных, а вот это вот. А потом все это стало сметаться, казачьи стали как говорится, подальше, подальше. Их не стали в армию приглашать. У меня был старший брат, он тут вот умер, вот этот вот, Иван Алексеевич. Пошел в военкомат и говорит, чего вы меня в армию не берете? А мы казаков не берем и раскулаченных не берем. Михаил Алексеевич, вы же летчик. Нет, я не летчик. Я изучил, Ха... изучил. Изуч... Став ульотчиком. А мені говорять, е, ні, ти розкулася, не кала казакти. Ми... Ну, ну, ну куди то вже треба, іді стрілка радісти, будеш займатися. Я стала стрілком радістем. Рано вранці, 22 червня 1941 року, поблизу лінії державного кордону Радянський Союз мав щонайменше 4 тисячі літаків, які стали легкою здобиччю ворога. Звісно, трагедії можна було б уникнути. Тим більше, дехто з наших льотчиків бачив підготовку до війни на власні очі. Ось як згадував про це один з них, який, згідно завдання, пролетів 400 кілометрів над лінією кордону за кілька днів до війни. Все у викликало визивало чувство тривоги і недоуміння. Приграничні райони западної державної границі були забиті фашистськими військами. В деревнях, на хуторах, в рощах стояли плохо замаскированные и совсем не замаскированные танки, бронемашины, орудия, грузовики. По дорогам шныряли мотоциклы, передвигались легковые, судя по всему, штабные автомобили. Создавалось впечатление, что где-то в глубине огромной территории зарождалось движение, которое притормаживалось здесь, у самой нашей границы, упираясь в нее как в невидимую преграду и готовая вот-вот перехлестнуть через край. Петя, мой братишка, младший, так, он на два года мне моложе, был на Западе, так, в этом, границу охранял, так, и писал Ивану, Иван, давай больше металла. Вот это вот. Вот-вот начнется война. Я забыл, когда я высплю. Мы то и дело Воємпіреві, і всі говорять, війна, війна. Червона армія відступала в глиб країни за цей час. Через поспіх і банальну халатність, через несправність машин або відсутність екіпажів, червоноармійці самі залишили ворогу кілька сотень літаків, але втрачали сили і люфтвафи за перші півтора місяці війни. Радянські льотчики збили більше ніж тисячу ворожих машин. Когда война началась, немцы уже перешли через Днепр, а командир эскадрильи Маркан, к тебе отец с матерью приехали, иди там по гутар возьми своих товарищей. Я взял товарища и пошли. Они там сидели на хлеб, уже собрали, а молотить его некому, все воюют, все некому молотить так. Вот это... А потом мать говорит, мы, конечно, но они бутылочку привели, привезли, мы эту бутылочку аннулировали, так все это, как говорится, че хлебушек так привезли, как будто нас кормили уже там хорошо в авиации, так. Да, а потом, мать, ты скажи своему товарищу, пусть отойдет, я тебе что-то хочу сказать. Я говорю, а что ты? Мать? Я тебе сказала, ты слушай, мать, вот это, ну, у казаков такое Що ти старше сказав, той, той. Ну, я подійшов, так, а говорю, вот що, міше? Мишки, що називали, Ти не бойся, тебе не уб'ють. Говори, мама, откуда ти знаєш? Я тебе сказав, я твоя мать. І слушай, що я тебе, ти прийдеш домой і будеш нас з отцом докармлювати. Озброєння радянських літаків було поганим, а переоснащення тоді йшло повільно. Что надавало ворогу еще больше переваги. Компенсировать недоліки нашим летчикам пришлось хоробрістю, героизмом и собственным життям. У нас в руках хорошего ничего не было. Ты представляешь? Меня посадили на этот самолет, да, и дали пулемет, который на Халкинголе воевал в пехоте, так? на Халхенголе, вы знаете, так вот, Я на, на крок нажмон, пук, и все, пук, и все. Дальше нет. никакой очереди, ничего нет. Вот с каким воевали. У нас 20 миллиметровые пушки были на, на, хвосте, впереди и посредине. 20 миллиметровые пушки были, так? Вот, а под, под плоскостями эти... 12,7 пулемета были, так? вот это вот. Под, подходить немцы не решались никогда, не только сунутся, и тут же и падают, так, вот это вот. Правда, мне не удалось это, это кого-то подбить, а ребята подбивали, их награждали. Завдания в авиации были разные. Иснували літаки винищувачі, штурмовики, бомбардувальники, розвідники Та літаки допоміжної авіації. Винищувачі охотилися за повітряними цілями та в деяких випадках супроводжували літаки-бомбардувальники. Штурмовики підтримували сухопутні війська над полем бою та рідше знищували наземні або морські цілі. Ми не свої бомбили, а ті, які от німці завоювали, так? там також сталися ті ж, як говорить. Ну, летные площадки, так они вот на этих площадках, мы эти площадки бомбили. Ты должен идти на эту цель такой -то, такой, на такой-то высоте, таким-то курсом. Идет каждый за, друг за друг. Первое, лучше первым проходить. Немцы пока пристреляются, осветители это пока не поймают. Это самое лучшее. Мы первые прошли. Дальше будут наши идти. И вот мы, это, я уже не знаю, на каком мы, или третий или шли, и вот этот вот. Нас вот, вот поймали, так. И как на, под хвостом ничего не видно, вот хоть подходи и, и расстреливай сразу же. Вот этот вот, дальше хвоста ничего не видно. Вот сидишь вот так вот и, и дрожишь с этим, куда я бить, куда бить вот это? Куда я должен, как я отбиваться должен? За всі роки війни 15 тисяч 161 радянський літак не повернувся з бойового завдання. Після того, як машину збивали, в екіпажа залишалося кілька секунд, щоб покинути її та приземлитися почасто і на ворожу територію. Ми освітительні бомби бомбобросають. І от ми пройшли вже так. А я глянув: ля, гляну. почув. Артиллерия уже бьет, так, вот это все. Но не так уж, что к нам она близко бьет, так. Вот это вот. Смотрю, что такое в этом. Мне же под низом-то видно. Под низом тоже это глянул. Горите. Смотрю. По, -по, плоско -по плоскости кто-то улетел. Значит, кто-то выбросился. Смотрю, тоже теж вибросився, то придурок. Вот це вот, що не горим, а вже вибросили. Ну, потім, смотрю, всі вибралися, я вибросився. Вибросився. Дірнув, так все це нас вчили. Мабуть, найгіршою за смерть була перспектива потрапити у німецький полон. І радянські льотчики добре це розуміли. Шанс врятуватися після приземлення в незнайомій місцевості – один з десятьох. Приземлился на немецкой же территории території, территории території, так? Приземлился. Ляжу, куда ж мне идти? Артиллерия бьет там, вот это вот, наши бомбять опять, вот это вот. Я отошел дальше, вот это, глянул, он как будто влез там. Давай я туда пойду, в лес. Пошел, пошел, шел, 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 шел. Вернее, полз и шел, полз и шел. Никого нету. Еще, еще темно. Так, думаю, эх, уже светать начала. Я сейчас дальше не пойду. Смотрю, возвышенность такая, кустарник такой. В кустарник я залез, лежу там в кустарнике. А в карманах у меня всегда давали нам ну, матери, покушать что-то, вот это вот такое, вот это, если в случае чего-то где-то такое. Мне было так, ну и револьвер у меня. Там смотрю, идут четыре или пять гавриков, гавриков таких. В, в, в таких вот, ну, одетые так, как он у меня вот пиджачок, так одетые такие были. Вот это идут и между собой разговаривают, так думаю, да подожди, это же свои люди. Я дурень взял и вышел к ним. Свои, свои. Оно, а оно... они кто оказались? А это полиция немецкая немцам служили, так, полиция. Подошел, так, они выхватили мне револьвер. Ну, думаю, бог с ним, приеду домой, мне дадут новый револьвер. Да. Это... А остальные где? Я говорю, я не знаю, не я не видел. Я не видел, так. Где они там приземлялись, я не видел. Да. Ну, ты веди его на одного, говорит. Тот, иди вперед. Я пошел вперед. Що ти боїшся? Я ж безоружний, так? Ідіть, сталінський сокол, ви надоели нам тут, вы... коли вас переб'ють тільки. Вот За роки війни війська Вермахту і союзники взяли в полон більше, ніж три мільйони радянських бійців. Переважна більшість з них загинула в пересильних і робочих таборах на території Німеччини, Польщі. В окупованих територіях країн Європи і Радянського Союзу. значну частину з тих, кому пощастило це пережити. На батьківщині чекали сталінські табори. Потім мене один як дернув за рукав. Так ті йдуть, розказують от от, мой командир. Далі йдуть, а мені в, в какой-то курень і в підвалку Молчи, І все. молчи. Ну и вывели меня на какой то площадь там, вот это, с подвала, так. Вот тебя сейчас отведут и расскажут как-то, как перейти свою границу. Под это же мы недалеко от этого были, так, на нашей границе там стояли вот войска, так. Все. Тот, который ведет, только слушайте внимательно, если хочешь жить. Вот это, не вздумай, что он какой-нибудь от себятины какой-то занимался. Говорит, у меня ничего в руках больше нет. нет от святины, какая от себятина. Да. Вывел, вот смотри, он, видишь церковь, церкушка. Видишь?